Всем привет! Мы едем все в Нюрнберг закупаться на веселиться и закупаться на Рождество. То есть нам нужно купить некоторые подарки. По местам интересно ходить. Да. Самое главное китайская еда, китайские эти соусы разные, макароны. Так, Вова хочет купить макароны, а мы хотим купить подарки. А я не хочу. Кстати, в китайский магазин перенесли. Ух ты, каток, правда, такой красивый. Я, кстати, на катке уже 5 лет. А вот ты мы умеешь туда и не кататься на пойдем. коньках? Конечно. Он не умеет. Давайте его Сразу научим. такой Я ему предлагала, может, сходить его научить кататься на виноватый коньках. взгляд. А я не умею, и у нас никто не умеет. Серьезно? Вам надо Да. обязательно, это так весело. Я умею. Не на таких коньках. У нас как-то улицу еще после развала Союза улицу залило водой после Я дождя. помню, И это очень гололед весело. стал. И Я обожаю. 2 недели никто ничего не мог Не, я ее просто обожаю. почистить. Мы на коньках, дети катались. Это же по то же улице. самое, что ролики. А я обожаю кататься на роликах и на коньках. Я все это просто обожаю с самого детства еще. Я в детстве постоянно на московский каток водили, вот этот огромный просто. Там можно было и кофе себе купить на этом катке, сразу и поесть можно было купить. Мгм. И прям с кофе по катку ехать. Классно. Пару раз, конечно, чуть не сбили. Я прям вижу. А я на коньках Я даже падаю держаться с не кофе. могу. И на велосипеде. Надо, блин, научиться. Не, я не смогу. Никогда. Так, потом чуть попозже еще снимем. Так, мы приехали. Ребята курят, чтобы мы пошли потом в туалет, а потом в город, чтобы прогуляться. Мы хотим сходить на торговую площадь, и в Талию, и везде-везде. А еще надо сходить в Большой Мюллер, чтобы купить подарки. Так, вот мы в вокзале. Спускаемся по эскалатору вниз. Куча полиции. Вот мы, значит, тут в вокзале. Ждем, когда дети в туалет сходят. Потом пойдем везде гулять. Вот так здесь очень-очень-очень красиво. Вот мы вышли уже с вокзала в город. И тут все такое сверкающее. Красота. Так, мы теперь продвигаемся в сторону ультракомикса. Продолжаем идти. Так, вот мы уже в ультракомиксе. Видите, тут такая это. Алина, подожди. Самое главное здесь, при входе. Смотри, тут манго старинная продается по 2 евро. И есть там дальше по 1 даже. Да, раритет, смотри. Вот, допустим, это... Не, ну это может быть известно, где-то популярно, надо все осматривать. Это очень много осматривать. Вот это ваше аниме. Я не могу просто не Вот особо видишь? интересуюсь. Не, ну аниме не интересуешься, сейчас тебе дальше Может, покажу. там есть типа что-то. А это не вот это вот твое первое? Не путай. Смотри, вот мне очень нравятся комиксы. Старинный Дональд Дак. Вот, допустим, старинный Дональд Дак, да? Вот там он твой нравится. Смотри. Какой вот это год? Давай поищем год. Потому что написано 2000. Где? Или нет? Вот, да. Ну-ка, еще сейчас посмотрю. Я-то видела ранешние были. Вот прям коллекционные есть какие-то. Это да, это очень важно. Это и недорого, и... Сейчас. Не, это 84-й год, прикинь. Это я нашла год, 84-й. Я 85-го года, а это Дональд Дак 84-го года. Представляешь, какие старинные продают? Это очень интересно. Даже журналы. Журналы есть. Журналы, по-моему, по евро. Не по 2, а по евро всего лишь. И книги, целая куча книг. А вон тут журнал «Бонзай». Очень интересный журнал по манге. Я его собирала. Вот. И вот этот журнал уже здесь напокупала. Прям много выпусков у меня лежат. Есть такая Баффи, истребительница вампиров. Книжку продают за евро по Баффи. Мне интересно, если тут это... Какого года, интересно? Sailor Moon.
Сейлор Мун ищи искать надо. Знаешь, сколько рыться надо? Баффи у нас 99-го года. Это что тут? Вот, очень классно. Алина ищет себе Сейлор Муна. Максим что-то тоже для себя ищет. Все рассматривают. Да. Ой, как интересно. Ух ты. Вот смотрите, статуэтки. 599 евро, 399. Интересно, это метла Гарри Поттером за 499 евро. Класс. Так, заходим в магазин уже, наконец-то. Тут очень красиво, тут всего полно, всяких красивых вещей. Карты Гарри Поттера. Почем? Че, почем хоккей с мячом? Гарри Поттер. 8 евро. 8? Держи. Ой. Да пока нам не надо. Здорово. Новые поступления. Чтобы это, Максиму, Алине, сестре подобрали там игрушку, какой-то подарочек маленький. Да. Вот здесь более простой, вот эти. И вообще, что ее интересует? Sorry. Вот Максим вот такой подарок себе выбрал уже. Он уже передумал. А теперь у него вот этот подарок. Смотри, Монополия Наруто. Представляешь, игра Монополия, но в Наруто. Вот даже сзади он. Ой, красота. А сколько стоит? Миллион, мне кажется, если не миллиард. Где ценник? Нету ценника, да? 45. А вот 45 евро. Ну, монополии вообще дорогие все. Угу. One Piece монополии. Угу. Есть даже 3D пазлы One Piece. И вот сколько манги еще лежит тут. Also, dass man nach diesen langen Tagen dann sagen kann, okay, diesen Tag nehme ich frei. Das gönnen. Das positiver. Ja. Вон он тоже. Значит, ты фанатка One Piece. Драгонбола. Ой, Драгонбола, извиняюсь, неправильно сказала. Я просто с детства, это скорее с детства с ними просто связано. Я просто кота кекала, больше ничего там не помню. Я была слишком маленькая, чтобы что-то было запомнить. Там просто дерутся накачанные мужики. О, Я думаю, что детям нужно такое смотреть, конечно. Мне очень нравилось. По очень странным причинам. Может, в детстве нравились накачанные мужики. 8 лет. Очень нравятся вот эти маленькие штучки всегда. Такие прикольные. А еще мне нравится My Melody. Hello Kitty. Да. Вот видите, есть светильнички Hello Kitty. Мы Алининой сестре Лили вот такой вот взяли вот светильничек Hello Kitty. Надеюсь, он действительно светится и все будет хорошо. Смотрите, какого размера книга. Она просто гигантская. Вай. Прям огромная. Эти поменьше.
А здесь вот все утиные истории. Вау. Как тут круто. Одежда тематическая. Все есть. Нет, это женщина. Это женщина. Это с этого. Ой, не знаю, что это. Нет. Вот это вот О, баба. вот он, лицо, аудитория. Это тоже не лицо. Кто это? Просто какой-то левый чел. Да? Ну это же ассасины. Это же все пассасины. Это Это не это. Это самая последняя часть, которая вышла. Это тоже херь. Почему тут нету, мне кажется? Вальгалла. Может быть, просто не хватает части, все раскупили Это уже. по фильму. Возможно, потому что именно первых вообще нет, хотя они самые популярные. Вот начиналось. О, Звездные войны. классная штука. Какая Я бы, тема? конечно, купил комиксы, если бы они были на русском. Я вообще комиксы никогда не читала. Очень круто смотрится. Когда ты как будто бы провалился в большой книжный шкаф. Или попал в библиотеку. Круто. Обожаю книги. Даже запах новых книг. Это просто фантастика. Так, спускаемся вниз. Смотрите, как тут все смотрится. Вау. Круто. Теперь мы идем в самый низ. С лестницы сюда вот. Тут еще один такой огромный отдел звездных воинов. Вау. Вау, вау, вау. Тут вот все эти, даже фанкопоп фигурки по звездным воинам. Круто прям выглядит. И даже в розовом цвете. Это на День Святого Валентина. Стартрек. Тут вот какой-то космолет стоит прям таки. Вообще. Это вообще какой-то вселенной. Стартрек. Стартрек это сериал. В общем, вот такой вот тут отдел. Очень тоже нравится, интересный этаж. Но самый больше нравится мне второй этаж. Ну, как, который первый, наоборот. Это нулевой, получается. Или нижний, как келлер, или как сказать. Там выше, получается, первый. Там второй. Мне вот тот, на который мы сразу заходим с входа, очень нравится. Там самый классный. Пишите, какой понравился этаж вам больше всего. Вот видите, можно нарядиться в йоду, в Грогу, да, в Грогу. Кофта. Смотрите, тут еще и панки есть. Вот мы так вот идем. Тут какая-то такая голограмма на этом. Так интересно. Там, видите, такая штука, и экран, и он всякое, вот всякое его, и красным сейчас он был, и вот он всяко там, в общем, что только с ним не происходит, с этим экраном, так всяко сверкает, прикольно. Вот дети, они нас ждали, оказывается. Так, вот мы уже в Макдональдсе сели на козырное место такое. Бегали по всему Макдональдсу. Бегали по всему Макдональдсу, да. Вот. И вот такое место, тут такие вот шар и подарок. В окне виднеются, и наша ива вся украшенная, ой, не ива, акация. Наша акация вся украшена огоньками. Это акация, да, акация. Я вообще в деревню не собираюсь. А мы просто... Наша ива, она типа склоняется вроде вниз. Да, видишь, вот у нее листочки, это акация. А мы, когда тут раньше сидели, мы всегда сидели вот здесь. Это наше место здесь, в Макдональдсе. И, короче, поэтому мы много раз обсуждали, что это акация. А потом я просто слова перепутала, как обычно, знаешь. Вот. Забронировано. Да, забронированное наше место. Мы всегда здесь сидим. Вот так-то. Мы выходим из Макдональдса. И выходим, тут дождь начался.
улица стала еще более многолюдной. Мы сейчас пойдем в Мюллер. Купим какие-нибудь интересные подарки детям. Мы пришли в магазин Мюллер. И сейчас тут будем подбирать какие-нибудь интересные, небольшие, чисто символические подарочки. Вот мы ищем всякие игрушки. А что там? Не знаю. Так, это что? Что-то Пау Патруль маленькое. Не знаю, что там даже внутри может быть. Все вскрыто. Неудобно мне открывать. Ну, это, наверное, что-то типа... А, вот вытащил кто-то. Видишь, скорее всего, вот такое, да? Внутри будет. А это что? Это игрушка-сюрприз. Вот, кстати, это классная вещь. Это можно взять. Потом еще вот такие есть. Вот такой трактор есть. Вот еще мягкие игрушки есть. Такие вот штучки. Всякие от Пау Патруль. Так, что мы с тобой можем взять? Это что они делают тут? Песок нагребают? А это что? Машина? Ей не сильно интересно. Ну, я понимаю. Сюрприз, игрушка с сюрпризом. Вот такой и такой можно. 2 пакетика взять, да и все. Ну, а что? Вот что мы придумаем такое, да? Мы же там еще сладкий подарок будем ложить. Вот. Пойдем еще поищем что-нибудь. Это вот такие. В таком пакетике вот такие фигурки и вот такие фигурки. Видите, тут тоже какие прям всякие. Тут очень большая куча детей и очень большая куча детских товаров. Вот. Видите, все тут. Гарри Поттер, Венсдей, Букал. Светильнички какие-то есть неплохие. Что, почем такие светильники, интересно? 40 евро, что ли? Вот Барби и их платье. Видите? Всякие Кены, Барби, семьи. Я помню, я в детстве собирала их. Барби увлекалась. Барби с ребенком. Все виды Барби на этом свете. Барби русалы. Видите? Вот так. Теперь мы спускаемся вниз. Мой муж затесался в толпе. И мне пришлось спускаться одной вниз. Теперь у меня немыслимая задача найти сладкие подарки. Кстати, что это такое? Это что-то падает. Это такие шары красивые. Такие вот всякие шары. Шикарные. С оленем. Видите? Такое очень красиво. Типа уроните нас. Уроните нас. Всякие вот звезды. Такие штучки есть. Носки прикольные. В них можно подарки складывать. О, свечи. Свечи. Ай, как вкусно пахнет свеча вот эта. Так. Вот еще есть свечи. Вау, вот это очень вкусно пахнет. Я хочу такие свечи. Так, что еще? Что еще? Блин, они 5 евро стоят, эти свечи. Ну, они хорошо. Очень вкусно пахнут, да. Ну-ка, а тут что у нас? Тоже... Ну, они уже такие по 2 евро, уже все, не то. Вот те по 5-то прям ух. О, вот это вот апельсином вкусно пахнет. Так, я же всегда, видишь, Лене кладу какие-нибудь свечи и еще что-нибудь. Сейчас будем смотреть. Да, возьми, конечно. Вова хочет взять сандаловое масло. А я смотрю жучков. Такие прикольные божьи коровки. Шоколадные. И маленькая красная шапочка.
Вино или шампанское. Видите, хрюшенцы какие-то. Фильглюк. Угу. Так, а нам нужны подарки. Ну-ка, тут от Линта что-то есть. Маленькие конфетки с миндалем. Но нам-то нужны подарки. Смотрите, вот альтернатива подаркам. Фигурный шоколад есть. Всякие фигурки, видите? И спортивные вот есть. И лошади. И все. Самолет. Прикольно. Также тут есть, видите, можно ногти съесть, лаки для ногтей. И всякие кисточки, пудры и румяна. Все сделано в виде мармелада. И все это можно слопать. Вот видите? Такая вот ерунда. Так, ну вот мы, в общем, нашли вот такие коллекционные, значит, киндер-сюрпризы. Вот такой вот подарок киндер, это Макси. Тут, значит, вот такие еще нашли. В общем, мы вот это все взяли. Грелку родителям взяли. Вот такую еще Пау Патроль Кэнди Дроп взяли. Вот Вова уже на кассе. Вот такая очередь огромная. И Вова смеется. Говорит, на кассе, говорит, такой набор Пау Патроль. Грелка, Пау Патроль, Пау Патроль. Набор свечей. Набор свечей, свечи. Да, и капли масла. Эфирное масло. В общем, это очень смешно, да. Пау Патроль, Пау Патроль. Вон курят наши дети. Максим. На каждом кадре будем курить. Ты знаешь, нельзя на Сколько же здесь народу. У Максима заболела голова. китайский магазин идем или куда? Да. Пойдемте сюда. Нам нужно в метро, да. В азиатский магазин. Так там ведь вход вроде. Где здесь-то? Где ты вход-то видишь? Дальше. В Лоренскирхе. Ты хочешь в Лоренскирхе? Да нет, тогда лучше здесь зайти. Продают фрукты. Обожаю Нюрнберг. Вот он такой весь шумный, вот такой весь многолюдный. Тут везде все. Каждый станет своими делами. Каждый делает бизнес. Видите, какие штуки продают интересные. Вообще. Дубайский шоколад. Тут что-то пекут тоже интересное. Типа чизкейки, что ли. Мне нравится, как тут красиво. Ой. Мы спустились из Карштата в самый низ и заблудились. Он напротив, Вова. Нам нужно в магазин Go Азия. Так, мы зашли в Go Азия и сразу же наткнулись на какое-то непотребство. Так, ты ищи нудельные, а я детям Моши покажу. Алин, пошли Моши смотреть. Моши. Да. Нам сюда, подождите, нам сюда. Где-то они здесь. Да? Что мне кажется? Ты думаешь? Нет, там они в другом холодильнике с той стороны. Нет. Это Моши, которые не замороженные Моши. А там Моши замороженные именно. Да. Не, ну а эти... Ты пробовала вообще хоть раз такие? Я нет.
Да? Давай возьмем. Тебе какие нравятся? Да мне вообще разница. Ну, выбирай. Я не знаю, какие вкусные. Это вот у него спрашивать надо. Не, мы же брали замороженные. А вот такие не замороженные я вообще никогда в жизни не пробовала еще. Но это надо прям на них определять. Я вообще не знаю, не помню, что я... Ну, тебе нравится больше что-то сладкое, кислое? Ну, я вообще... Я все ем. Малина? Ты уверен? Он на это определяет. Он чувствует. Чувствует, что должна быть малина. Да, это рыбный теперь. По-моему, и не здесь, может. Только вот где? Еле-еле добралась до Моши. Тут огромная очередь, и они все закрывают как раз-таки холодильник с Моши. Тут и Моши, и каюки есть. Хотя это, в принципе, одно и то же. Вот. И надо найти какую-то интересную... Что-то интересное, в общем, поесть. Стоим уже на кассе, и тут в холодильнике какая-то фигня. Типа замороженных огурцов, я не знаю, что это такое. Ужас. Что покупают люди в магазине? Да все что угодно. Мы заходим опять в рождественский магазин. Выходите, ребята. Хотела показать Алине, Максиму такой магазин. Смотрите, вы даже не посмотрели. Тут в начале такие красивые штучки. Щелкунчики. Кстати, выделили Красивые такие фигурки. Вот Хрустальные. это вот она просто на детальки проделали. А, машинка Фары красивая, есть. да. Это пластик. Слава богу, пластик, да. Единственная игрушка такие прям все очень страшные. Ну да. Я думаю, что настоящие яблоки притащили из магазина. Ну, так хорошо это сделано. яблоко. Такие магнитики есть всякие. Да. Нет, так, кстати, хорошо все сделали. Вот мы уже на площади, на торговой. Ой! Тут все толкаются. Пойдем сюда, Алина, я тебе покажу. Смотри, вот после того магазина. Это стандартная палатка. Посмотри наверх. Рыба. Это просто несправедливо. Да поняла, не пей ты, не пей, глинтвейн не надо тебе. Ага, как тут вкусно пахнет глинтвейном. Тут вот почему-то огонь горит, но я не знаю почему. Что там жгут? Что это вообще? Вот мы опять, мы думали, что мы обойдем толпу, но мы опять идем сквозь вообще огромную толпу. И тут везде стоят ларьки, всякие лавки, где продают еду, спиртное, глинтвейн, глювайн, вот, и так далее. Вот. Мы идем через Лебединый остров, вот там тоже люди, и видите, такой красная подсветка такая красивая. Установили деревянные. Там, да, видимо, лавочку, да, установили. Классно. Нет. Видите, как украсили деревья все.
Там, где участок Вообще красота кафе такая. и Да, там очень красиво вот это прикольное, место летом вообще. очень. Супер. Вот мы пришли в Талию уже. Последний магазин, да. Мы уже гуляем. В Талии. Тут есть отдел такой, манги. Сейчас туда зайдем. А что там? Хорошо. Ой, это пука? А нет, это просто... Это отдел манги. И всяких японских сладостей азиатских. Чему надо? Вот мы сидим. Я вообще думала, что мы на 50 минут сядем на поезд. А сейчас... ну уже 18, 19, 18. Ну, можно было бы пройти сейчас и успеть на поезд на 50 минут. Вот кофе делается для Алины. Мы на вокзале. И, наверное, вот, видите, такой кофе выглядит вот так. Ой, горячий. горячий. А, какой горячий. Его пить, по их мнению, на берегу можно в стаканчиках сделать.